О обладательница улыбающихся уст, о обладательница щедрости и милостивого сердца, Тебе, о драгоценность, Тебе, о обладательница чистого источника, которая вытирала мои слезы, подмывала меня, кормила и поила своими руками, той, которая сделала свою грудь успокоением для меня, чьи глаза охраняли меня. Тебе я дарю эту встречу. Я говорю, пусть Аллах воздаст Тебе за меня наилучшим воздаянием. О Аллах, сохрани мою мать. О Аллах, сохрани мою мать. Удлини ее жизнь. Сделай праведными ее дела. И пусть последним, что она сделает, будет благодеяние. О моя мать. Если бы Твоя жизнь зависела от меня, то я увеличил бы ее даже ценой собственной жизни.